Добрый вечер. Время новостей на телеканале Осетия и Руштун. В студии Валерия Кузаева. О главных новостях расскажем прямо сейчас. Все падает с крыши, и ты в доме находишься, и ты не знаешь, что тебя ждет. В Моздокском районе сохраняется режим ЧС почти сутки после сильных ливней и урагана. Сотрудники аварийных служб устраняют нарушения электро- и водоснабжения. Как обстоит ситуация сейчас? Очень приятно слышать повсюду осетинскую речь, музыку родную. Погрузить в атмосферу родного края и сплотить молодежь из разных городов страны. Завершился второй день первого летнего студенческого слета «Орегон». Что интересного было сегодня, расскажем в эфире. Похоже на сахараджин, но мне нравится. Однозначно, да, очень вкусно. Только местные продукты, совершенно новый рецепт. В республике пользуется популярностью осетинский пирог аспараджин. Из каких ингредиентов состоит блюдо и как появилось название, смотрите в нашем выпуске. В Моздокском районе сохраняется режим ЧС. Накануне стихия ударила по району. Страшный ураган сносил крыши, бетонные пристройки и вывески. Пострадали и частные дома. Полный ущерб еще только предстоит оценить, а сейчас главная задача для сотрудников спецслужб – восстановить электро- и водоснабжение. Наша съемочная группа весь день работала на месте событий. Как обстоит ситуация в районе сейчас, расскажет Тамила Акцоева. Был полноценный второй этаж. Отец Алана Шибзухова строил этот дом почти 30 лет. Мечтал доделать, рассказывает мужчина, но после урагана, который прошел накануне, сделать это просто невозможно. Да и здоровье не позволит. У Алана непростой диагноз – ДЦП. Кто его мне восстановит, я не знаю. Что делать? Так я с ним и не смогу, у меня душа будет болеть. Он целыми днями каждый день видит вот так, что он будет. Ну, первый этаж тоже уже ушел там. Сейчас здание держится на вот этих трубах. Дом может обрушиться в любую минуту. Руководство Моздокского района обещало помочь с техникой и убрать все в ближайшее время, говорят жители. Стихия не пожалела никого. Этаж дома буквально проломила. Вот эта дыра появилась из-за урагана, который сдвинул плиты перекрытия. Штукатурка, кирпичи, все в грязи и пыли, но воду со вчерашнего дня так и не дали. А сейчас она особенно необходима. От стихии пострадали и аграрии района. Ураган нанес огромный урон для фермеров, которые выращивают зерновые культуры. Ливень затопил поля, а порывы ветра снесли навесы, под которыми лежали тюки сена. Та огромная бочка весит 5 тонн. Еще вчера она стояла вот здесь, на вот этих бетонных блоках. Ветер был настолько сильный, что поднял ее и унес на несколько метров. Сейчас все поле в горючей жидкости. Какие убытки понесут сельхозтоваропроизводители, пока сложно представить, но очевидно не маленькие. В этом году урожай и так пострадал от засухи, рассказывают фермеры. На сегодняшний день, как мы подсчитали, пока что на 1,5 миллиона у нас ущерб. Мы с утра уже успели сами своими силами заменить страпилы деревянные. Сейчас да, мы занимаемся кровлей крыши, закупили материал. Уже материал мы закупили на 1 миллион рублей. А это дом Людмилы Зазули. Во время ливня вся семья была внутри, делится женщина. Практически сразу услышали сильный шум. Все перепугались, дети начали плакать. А еще через пару мгновений ветер сорвал крышу. Не передать даже, когда вот это все черно, все падает с крыши, и ты в доме находишься, и ты не знаешь, что тебя ждет. Еще с детьми, наверное, страшно. Внучки, дети, да. Одной 3 годика, другой 5. В самом Моздоке ущерба не меньше. Ветер вырвал огромные деревья прямо с корнями, снес вывески и даже подпорные столбы. В результате район остался без света, а затем и без воды. Вот это обломки кровли соседнего дома. Стихия буквально выдернула крышу. Она пролетела несколько метров, срезая деревья в этом парке. Скоро здесь начнут убирать, но пока людей просто не хватает. Глава администрации Моздока выезжал на места. Организована комиссия для оценки ущерба. В сегодняшний день комиссия работает. Большое спасибо правительству, Министерству строительства, Министерству жилищно-коммунального хозяйства. Они выехали прям ночью у нас здесь были. Решали вопрос об оказании помощи, чтобы оценить тот ущерб, который был принесен Моздокскому району. Почти сутки в районах работали бригады специалистов. Электро- и водоснабжение восстановили. Но сейчас погода снова ухудшилась. От жителей поступают единичные жалобы и заявки, которые сразу же отрабатывают. Ситуацию продолжают мониторить. Тамила Акцоева, Алан Суанов, Георгий Такоев. Новости Осетии.
В Южной Осетии начались памятные мероприятия. Сегодня открылась фотовыставка. В экспозиции кадры, снятые журналистами, работы молодых художников, посвященные событиям Августовской войны. Мероприятие посетили министр иностранных дел республики Ашар Джуоев, экс-президенты Южной Осетии Людвиг Чибиров и Леонид Тибилов, депутаты парламента и общественность. Северная Осетия планирует развивать сотрудничество с китайской провинцией Фудзянь. Глава республики Сергей Миняйло в режиме видеоконференц-связи принял участие в совещании. Стороны обозначили перспективные направления. Сергей Миняйло предложил совместно разработать план, реализация которого позволит достичь экономического роста и окажет содействие в восстановлении как торговых, так и культурных связей. По мнению китайской стороны, сотрудничество с Северной Осетией приведет к высоким экономическим показателям для обоих регионов. В частности, в области здравоохранения предложили рассмотреть возможность предоставления расходных материалов для медицинских учреждений. В сфере образования прозвучала идея внедрить программу двойного диплома и рассмотреть возможности обмена студентами, расширить культурные и академические связи между учреждениями регионов, а также предложение о взаимном признании результатов экзаменов между Россией и Китаем. В республике завершился второй день первого летнего студенческого слета «Орегон». Его главная идея в том, чтобы объединить и собрать на одной площадке студентов из Северной и Южной Осетии, которые обучаются за пределами республик. В программе масштабного молодежного проекта лекции, тренинги, особое внимание творческому развитию и командообразованию. Проявить себя в эти дни может каждый. Ни одна амбициозная идея не останется незамеченной. Что интересного приготовили для ребят сегодня, расскажет Залина Калманова. Переехала, живу сейчас в Краснодаре, и когда возвращаешься на родину, уже такая другая атмосфера. Ты уже чувствуешь, что скучаешь. Вот что значит по-настоящему почувствовать, что ты дома. И не только благодаря родным горным пейзажам. Студенческий слет буквально погружает ребят в атмосферу любимого края. Прямо на площадке пансионата Урздон показали все обычаи и традиции народа. Национальные пироги, музыка и костюмы. А самым интересным стала инсценировка осетинской свадьбы. Анна Козаева учится на 4-м курсе международно-правовых отношений МГИМО. Такой специальности в Осетии нет, но девушка просто не видела себя в другой сфере. Поэтому сомнений в выборе профессии не было. Живя в столице, каждый раз, когда возвращается в родную республику, испытывает невероятные эмоции. Очень приятно слышать повсюду осетинскую речь, музыку родную и все традиции, которые здесь показаны для русских ребят из других регионов. Это непередаваемое ощущение, действительно. Конечно, помимо отдыха, ребята еще и плодотворно работают. Весь день они посещали лекции. Одну из них провел Сергей Миняйло. У каждого была возможность задать самые волнующие вопросы. Глава региона не оставил без ответа ни один. Говорили о том, как реализоваться молодому специалисту в будущей профессии. Сергей Миняйло делился с ребятами своим опытом. Дерзайте, ищите себя. Растите, идите там, туда, где больше возможностей себя показать. Образовательная программа стала важной частью слета. В Северную Осетию приехали специалисты из ведущих вузов страны. Участники затронули абсолютно разные вопросы. Например, одна из тем – роль, значение и развитие регионов Северного Кавказа. И все это проходило не в формате скучной лекции, а интересной беседы. Разговор, диалог и, повторюсь, качественный анализ. Не то, чтобы каждый из нас приехал и рассказал, как у нас все замечательно, завтра будет еще лучше. В том числе разговор о проблемных узлах, чтобы как-то их решать. Слет только начался. Участники уже успели посетить десятки лекций и мастер-классов. Завтра студентов ждет не менее насыщенная программа. Интересные эстафеты и встречи с участниками СВО. Залина Калманова, Диана Кабалоти. Новости Осетии. Лучших выпускников 19-й летней школы точных наук наградили сегодня. В неделю 40 учеников со всех районов республики готовили к олимпиадам и конкурсам по математике и информатике. Наши лучшие преподаватели, те, кто имеет огромный опыт в этом деле, читали лекции, проводили семинары и практические занятия, разбирали конкретные задачи, устраивали интеллектуальные соревнования. Помогали ребятам с 5 по 10 классы и бывшие ученики школы. Они сами становились олимпиадниками и точно знают, как побороться
побороть лень и заставить себя идти к цели. Занимались на базе гимназии «Диалог». Дипломы 1, 2 и 3 степеней, подарки вручили 10 школьникам. Мальчиков и девочек разделили на 3 уровня – начинающие, продолжающие и продвинутые. Программу с каждым годом углубляют. Дети смогут показать себя уже на южном математическом турнире. Он пройдет в сентябре в детском лагере «Орленок». В этом году школу посвятили сразу 2 датам – 300-летию Российской академии наук и 30-летию Владикавказского научного центра РАН. Я очень рад, что попал в летнюю школу точных наук, потому что она мне дала возможности узнать больше в математике. Я научился многому новому, например, научился решать задачи комбинаторной математики, использовать неравенство для решения алгебраических задач. В конце нашей летней школы мы сыграли в математическую абаку. Я планирую в следующем году, когда буду в 8 классе, принять участие в заключительном этапе Олимпиады Эйлера по математике и в Олимпиаде Максвелла по физике. Это мои главные цели. Ребята, которые в старшей, в средней группе были, так назовем, это дети не случайные. Отбор проводился в течение учебного года. И школьники, которые здесь присутствуют, они уже этим занимались и на интенсиве в Вершине до этого тоже. То есть это идет череда различных мероприятий, которые направлены именно на достижение результата. Результат эта республика должна показывать хорошие олимпиадные результаты и по математике, и по информатике. По итогам жеребьевки определен порядок размещения политических партий в избирательном бюллетене путем случайной выборки конвертов на первых 3 местах – ЛДПР, КПРФ и «Справедливая Россия». Далее «Единая Россия», «Новые люди» и «Родина». В среднем на 1 депутатский мандат претендует 7 человек. Всего в выборах заявлено 208 кандидатов. Комплексы обработки бюллетеней оборудуют на 50 избирательных участках, а вот видеонаблюдение будет на всех их 131. Также на заседании подчеркнули, важно предотвратить любые проявления экстремизма в избирательном процессе, особенно в районах, где проживают представители разных национальностей. Напомним, выборы депутатов Собрания представителей Владикавказа пройдут в республике 7 и 8 сентября. Сегодня проводим мероприятия с региональными отделениями политических партий, их представителями. Говорим о тех новеллах избирательного законодательства, которые безусловны к исполнению в этот единый день голосования в части ограничения возможного участия в избирательной комиссии, в избирательной кампании инагентов в любом качестве, в качестве кандидатов, членов избирательных комиссий, уполномоченных представителей партий и наблюдателей. Обеспечить жителей отдаленных сел своевременной и качественной медпомощью. Программа «Земский доктор» решает проблему с кадрами уже много лет. Врачи получают единовременную выплату 1 миллион рублей, а фельдшеры 500 тысяч. Причем те, кто отправляются в районы сегодня. Говорят, лечить в селах не значит лечить в сложных условиях. Наоборот, сейчас там максимально стараются создать комфорт и для пациентов, и для сотрудников. Дана Малышева подробнее. Уколов и капельниц Рита Контеева не боится с детства. Наоборот, белый халат ей всегда нравился, а любимой игрушкой была кукла-врач. В семье есть медики, говорит Рита Магометовна. Тетя и двоюродные сестры часто брали маленькую Риту с собой на работу в больницу. Она всегда знала, кем будет. Почти 30 лет женщина проработала в реанимации в Ордонской ЦРБ. Год назад решила принять участие в программе «Земский доктор». То, что ты здесь сталкиваешься 1 на 1 с больным, и тебе нужно все самой решать, в этом, конечно, сложнее. А так в принципе, в селе интересно работать. Не скучно, потому что 1 на 1 сталкиваешься с самыми разными диагнозами. В программе «Земский доктор» Рита Контеева хотела поучаствовать давно, но раньше не проходила по возрасту, а сейчас таких ограничений нет. Заключить договор с медучреждением может как начинающий, так и опытный специалист. Отработать нужно 5 лет. Выплату начисляют сразу. Рита Магометовна получила 1 миллион рублей. Ты можешь свои эти амбиции воплотить в жизнь, оказать ту помощь, все в твоих руках. И потом, если ты реально поможешь больному, то это бывает очень, знаете, такое ощущение бывает, такой подъем, что ты помог больному, ему действительно твое лечение помогло.
Рита Контеева – врач общей практики. Говорит, сегодня работать в селе совсем не значит работать без условий. Антибиотики, есть противоаллергии, есть сердечно-сосудистые, там сосудистые, сердечные, есть мочегонные, обезболивающие препараты. Есть препараты жаропонижающие, противогриппозные, при простуде, от насморка. В Красногорье можно купить все лекарства первой необходимости. Препараты, которые особенно чувствительны к температуре, хранят, как и положено, в холодильнике. Аптеки должны быть в каждом населенном пункте. Это поручение главы республики Сергея Миняйла. У нас есть и процедурный кабинет, прививочный кабинет, есть детский кабинет, кабинет для приема взрослого населения. Есть кабинет для приема, к нам приезжают выездные бригады, флюоромаммографы, бывает профпатолог, бывает гинеколог, для проведения диспансеризации населения. В Ордонском районе это самая лучшая амбулатория. А все потому, что этой врачебной амбулатории всего 4 года. Ее построили по нацпроекту здравоохранения. Здесь быстро и качественно помогут нормализовать давление, снять боли в сердце, сбить температуру. А если случай узконаправленный, Рита Магометовна отправит пациента в центральную районную больницу. Есть и дневной стационар, а это кабинет функциональной диагностики. Кардиографом тут пользуются часто. Больной поступил с коронарными болями в сердце, вот он экстренный больной, то расшифровывать приходится самой тоже. И при необходимости мы оказываем ту неотложную помощь, которую необходимо, вызываем уже бригаду скорой медицинской помощи, отправляем далее в сосудистый центр в РКБ. Красногор – родное село Риты Контеевой. Население больше 1000 человек. Чуть ли не каждого жителя Рита Магометовна знает лично, поэтому люди ей доверяют. Земский доктор помогает решить проблему дефицита кадров в отдаленных населенных пунктах. В Красногорье как раз не было врача. В этом году в программе поучаствуют 24 медработника Северной Осетии. Больше всего вакансий традиционно из Моздокского района, самого удаленного от столицы республики. Напомним, программу продлили до 2030 года. Дана Малышева, Заур Кудзаев. Новости Осетии. Картины жизни во Владикавказе открылась выставка Максима Цагараева, осетин, который родился в Кабардино-Балкарии. Сейчас он живет в Московской области, но о своих корнях не забывает. Во Владикавказ привез 35 работ. Все они отражают творческий путь художника. За основу взят жанр реализма с элементами символизма, но есть и пейзажи, натюрморты и портреты. Выставляет свои произведения автор в Осетии впервые, но уже надеется показать публике новые картины в будущем. В организации помог Национальный музей. Получить эстетическое удовольствие можно до 12 сентября. Это год такой юбилейный, столько всяких событий. Я, естественно, не мог отказаться, скажем, от такого года и принять участие в культурной жизни республики. Это выставка живописи нашего земляка, который долгие годы проживает в Москве, Максим Максимович Цагараев. Он педагог, он замечательный, интересный художник. И, в общем, в прошлом году он приезжал с очень хорошей, интересной миссией, подарил нашему художественному музею имени Туганова одну из своих работ. И тогда же мы договорились о том, что в этом году мы проведем выставку его живописи у нас в Национальном музее. И, в общем, с радостью могу сказать, что наши договоренности реализовались. Сначала немного непривычный, а затем очень яркий и насыщенный вкус, так говорят те, кто уже попробовал аспараджин. Новый осетинский пирог начали готовить во Владикавказе. Уникальный рецепт разработали в рамках фестиваля осетинской спаржи. Основная начинка, конечно же, полезное растение исключительно местного производства. А вот какие еще ингредиенты понадобятся хозяйкам для приготовления такого пирога, выясняла Алена Агаева. Главное блюдо осетинской кухни. Сочный, вкусный, только из печи. Правда, пирог необычный, со спаржей. Тонкое тесто, сыр и, конечно, секретный ингредиент. Для нас что-то новое. Новинка, да, новинка. Даже слышишь спараджин. То есть спаржа, учитывая, что есть столько уже веков, она у нас именно появилась буквально недавно. И мы уже, видите, решили сделать пирог осетинский из спаржи. И как реагируют люди? В основном нравится? Нравится, да. Уже захотели попробовать? Впервые приготовить аспараджин наш
нашей съемочной группе поможет профессиональный повар Эльбрус Албегов. Сначала необходимо почистить спаржу, чтобы снять горечь, затем опустить ее на пару минут в кипяченую воду. Это придаст мягкость текстуре. После в лед, так овощи не потеряют цвет. Нарезаем, добавляем сыр, зелень и формируем сам пирог. К приготовлению каждый повар относится с особым трепетом. Пекли пироги еще с давних времен. Кочевники, наши предки, скифы и сарматы. И сейчас для осетин это не просто еда. Это символ благополучия, изобилия. И готовить его должен уметь каждый. Мама, знаете, вот мне всегда говорила, для мужчины что главное? Посадить дерево, построить дом, родить сына, а для осетинской девушки? Правильно, да, мама говорила. А для девушки главное умение делать осетинские пироги. Для осетинской девушки. Аспараджин. Да, именно. Теперь и мы приготовили свой первый пирог. Рецепт довольно несложный. Конечно, со временем способ и процесс немного изменился. В каждом месте, семье или ресторане его готовят по-особенному и добавляют что-то свое. Но узнать секретный ингредиент этой команды нам все-таки удалось. Мы добавляем один ингредиент очень важный. Это свою любовь. Это свою любовь, да. Так любое блюдо получится вкуснее, отмечает су-шеф Эльбрус Албегов. И этим наш аспараджин тоже отличается от других. Блюдо с душой и осетинским колоритом. И вот тот самый долгожданный момент – дегустация. Готовил не я, но переживаю не меньше, шутит Эльбрус Албегов. Очень вкусно. Похоже на сахараджин, но мне нравится. Однозначно, да, очень вкусно. А вот наши земляки из Турции готовят аспараджин уже давно. Для них это привычное и даже традиционное блюдо. Способы приготовления тот же, как и главный ингредиент. Говорят, во время приготовления вспоминаем о родине, шутим и поем песни. Этот процесс для женщин имеет особое значение, а их пироги полюбились уже всем местным жителям. Наш ресторан называется «Фатчен». Его открыли 30 лет назад. Я очень старалась здесь, в Турции, показать нашу культуру. Осетинские женщины очень вкусно готовят. Долго искала мучниц. Сейчас у нас все налажено. В меню больше спроса на пироги с сыром, мясом и листьями свеклы. Последний пользовался большим спросом, и мы еще стали готовить пирог со спаржей. Нам часто говорят, что мы внесли свои изменения, но я с этим не согласна. Мы наши пироги делаем по рецепту наших бабушек. Для нас это блюдо новинка, непривычный, яркий вкус. Но те, кто уже попробовал пирог, остались в восторге. А значит, возможно, совсем скоро аспараджин станет частью нашей традиционной кухни. Алена Агаева, Сармат Сугаров, Заурбек Кодзаев. Новости Осетии. Это были все новости к этому часу. Спасибо за внимание и до встречи в эфире.